Товарищи депутаты, два вопроса вынесены на вечернее заседание. Во-первых, это рассмотрение проекта декларации о полной политической реабилитации народов, подвергшихся насильственному переселению. И второе, это информация товарища Бурлацкого о депутатском клубе. Я хотел бы очень попросить всех, призвать всех к максимальной организованности, потому что мы можем провести даже раньше, если все у нас так пойдет, то мы можем провести в компактные сроки, так как все это обсуждалось и отрабатывалось и так далее. Слово по первому вопросу о декларации о полной политической реабилитации народов, подвергшихся насильственному переселению, имеет председатель Совета национальностей товарищ Нишанов. Уважаемые товарищи депутаты, новый политический курс партии, начатый в апреле 1985 года, создал реальную возможность и необходимые условия для решения вопросов, связанных со снятием обвинений, выдвигаемых против целых народов. Стало возможным осуществление полной политической реабилитации народов, подвергшихся насильственному переселению в период культа личности. Как вы все хорошо знаете, эти вопросы неоднократно поднимались на Первом съезде народных депутатов СССР, на первой сессии Верховного Совета СССР, а также многочисленных выступлениях в печати, на митингах и собраниях общественности. Трагические потери в период культа личности понесли все без исключения народы нашей страны. Тема полной политической реабилитации народов, подвергшихся репрессиям и насильственному переселению, была одной из центральных и на сентябрьском пленуме Центрального комитета нашей партии. В платформе КПСС по вопросам национальной политики партии в современных условиях подчеркнуто, что одной из серьезных причин обострения национальных проблем явились массовые репрессии, особенности переселения целых народов из мест их традиционного жительства в другие республики и регионы. В платформе указано, что хотя после 20-го съезда партии многие антидемократические, попирающие права человека решения были осуждены и отменены, не во всех случаях удалось устранить последствия допущенного беззакония. Наличие этой проблемы сказывается до сих пор. Учитывая исключительно важное значение этой проблемы на данном этапе, председатель Верховного Совета СССР товарищ Горбачев Михаил Сергеевич обратился к членам Верховного Совета СССР, всем народным депутатам Советского Союза, участвующим в работе сессии, с письмом, в котором говорится, что Президиум Верховного Совета СССР считает целесообразным принять на сессии Верховного Совета декларацию о полной реабилитации народов, подвергшихся насильственному переселению в период культа личности Сталина. В этом документе решительно осуждается насильственное переселение народов как антисоциалистическая, абсолютно противоправная практика. Предлагается дать политическую, правовую и нравственную оценку сталинскому произволу и насилию как преступлению против советских народов. Особое внимание уделяется тому, что законодательная реабилитация репрессированных народов будет иметь важное значение для укрепления национального достоинства каждой нации.
восстановления исторической правды, оздоровлению общественной морали, консолидации масс на платформе перестройки. Предлагаемый вашему рассмотрению проект декларации о полной политической реабилитации народов, подвергшихся насильственному переселению, явится также юридическим актом, дающим гарантии, что подобная практика, грубо попирающая права человека и элементарные нормы гуманности, не повторится в нашей стране больше никогда. Декларация провозглашает полную политическую реабилитацию всех репрессированных народов и безоговорочно осуждает имевшую место практику насильственного переселения как тяжелейшее преступление, противоречащее самой природе социалистического строя и принципам демократии и законности. Проект декларации единогласно одобрен Президиумом Верховного Совета СССР и вносится на ваше рассмотрение, уважаемые депутаты. Я на этом сообщение закончил. Одновременно хотел бы сказать, здесь поступила записка депутата Оболенского по этому вопросу, где предлагается некоторые редакционные дополнения, а главное, предлагается, чтобы в течение 6 месяцев Совет министров СССР разработал и представил на утверждение Верховного Совета порядок материальной компенсации и других вопросов. Я бы, принципиально поддерживая в целом этот подход, хотел бы обратиться с такой просьбой. Нам сейчас, в принципе, принять бы вот эту главную политическую декларацию. А вот у нас работают по народам, которые насильственно были репрессированы, комиссии Верховного Совета или комиссии, созданные Советом национальностей, или комиссии, созданные Верховным Советом СССР. При рассмотрении докладов этих комиссий практические вопросы будут рассмотрены вместе с докладами этих комиссий. В данном случае речь идет о большом принципиальном политическом. Прошу рассмотреть. Товарищи, мне 67 лет. Трудовой стаж мой составляет 72 года. Как могло так случиться? Годы пребывания на фронте и в тюрьмах и лагерях, согласно проекта закона пенсионного, засчитываются год за 3. Поэтому мой трудовой стаж на 5 лет больше моего возраста. Я у вас прошу по минуте за каждый год, который я провел в тюрьмах и лагерях. Это составит 13 минут, ибо я буду говорить о вещах весьма серьезных. Я прежде всего хочу сказать, само название декларации меня не устраивает, что-то протестует во мне. Что значит полная политическая реабилитация насильственно переселенных народов? Политическая. Разве можно реабилитировать того, кто политически мыслит не так, как ты? Разве можно наказывать или реабилитировать за то, что ты принадлежишь и веруешь в другую политическую систему при нашем плюрализме? Я думаю, здесь есть какой-то нонсенс. Я против слова политическая реабилитация, ибо есть кроме политической и правовая, и юридическая, и прочие аспекты реабилитации. И потому, исключив слово политическая, я думаю, что нам надо сделать декларацию о полной реабилитации и так далее, как в тексте. Иначе, ставя акцент на слово «политической», мы все другие аспекты как-то отводим в сторону.
Но этого делать по отношению к народам, которые пережили такое, нельзя. И вообще распространять какие-то человеческие правовые аспекты на все нечеловеческие звериные деяния нельзя. Поэтому этот вопрос давайте будем рассматривать с этой точки зрения, с точки зрения полной реабилитации по всем аспектам народов, насильственно угнанных в ссылку. И далее, я думаю, что здесь надо обязательно добавить слово не только насильственно переселенных, но и подвергшихся геноциду, ибо такое слово существует в международной практике. Слово «геноцид» означает уничтожение, физическое истребление народов или группы. Когда калмыков, народ, который жил испокон веков на юге, сослали и разбросали от Урала до Петропавловска на Камчатке, когда разослали их на берега Северного моря, народ был обречен на уничтожение. Но народ выжил. Выжил потому, что вопреки воле тех, которые совершали этот вандализм, это зверство, там были люди, там были народы, там были русские, казахи, киргизы, узбеки, которые не дали вымереть насильственно угнанным, переселенным народом. И я хочу сказать великое спасибо великому русскому народу, казахскому народу, киргизскому народу, узбекскому народу, всем народам, ибо народы мудры, народы благородны, народы всегда честнее своих паршивых, мерзких правительств. И потому я эти слова благодарности хочу сказать от всей души и, может быть, от имени всех народов. И та декларация, которую мы будем сейчас принимать, действительно имеет огромное политическое значение пред лицом всего мира. Далее, нельзя реабилитировать народы, которые несли ответственность только за то, что они народы. Только за то, что ты калмык, только за то, что ты чеченец, за то, что ты ингуш. За это быть наказанным и реабилитированным, ведь это все равно, что реабилитировать расстрелянных евреев за то, что они евреи. Я думаю, здесь акцент должен быть перенесен, как это прекрасно сделано у Михаила Сергеевича Горбачева. И я хочу зачитать отрывок из его письма к депутатам, чтобы все слышали, чтобы народы слышали. Вот как говорит об этом Михаил Сергеевич. По нашему мнению, в этом документе необходимо решительно осудить насильственное переселение народов как антисоциалистическую, абсолютно противоправную практику. Сталинскому произволу и насилию должна быть дана политическая, правовая и нравственная оценка как преступлению против советских народов. Декларация явилась бы юридическим актом, дающим гарантии, что подобные действия никогда не повторятся. Вот эти слова Горбачева должны лечь в основу нашей декларации. И нам, кроме декларации, надо что-то делать, то, что подтвердило бы слова нашей декларации. Уж слишком мы много деклараций делаем, уж слишком много мы слов говорим. А что можно сделать? Я приведу один пример, то, что можно сделать. За то, что калмык в 1945 году и нынче, сейчас живой, больной подполковник Эренцен Бадмаев не получил звания Героя Советского Союза. А кто его представил? Представили. Достоин присвоения звания Героя Советского Союза командир 785-го стрелкового краснознаменного полка подполковник Меркулов, 30 августа 1945 года. Достоин присвоения звания Героя Советского Союза командир 144-й стрелковой Виленской краснознаменной дивизии полковник Зорин.
достоин присвоения звания Героя Советского Союза командир 65-го стрелкового Ковенского корпуса генерал-майор Перекрестов. Здесь сидят маршалы, здесь сидят генералы, и они знают, когда командира роты представляет командир полка, командир бригады, командир дивизии, командир корпуса, он уже герой. Но только за то, что он калмык, он не получил этого звания. Но настало время, когда тех, кто по 3 золотые звезды получали после войны, потому что не калмык, а калмык, который подвиг совершил великий, не получил, мы можем выправить. И об этом говорит наша декларация. Это будет нашим делом. Тут красный огонек вспыхивает, но я хочу все-таки еще одно сказать. Почему случается такое? Почему мы переживаем великие беды, и никто никогда не отвечает за это? Вот указ Верховного Совета СССР, подписанный о ликвидации Калмыцкой АССР и образовании Астраханской области. В этом указе сказано: всех калмыков, проживающих на территории Калмыцкой АССР, переселить в другие районы, а Калмыцкую республику ликвидировать. Председатель Президиума Верховного Совета СССР Михаил Калинин. Это он подписывал тогда, когда его жена выскребала гниды из белья заключенных в Казахстане в одном из лагерей. Этот бывший действительно ленинец, но переродившийся Иуда подписывал не только этот документ, но многие позорные документы. А мы с вами ходим по проспекту Калинина, смотрим на памятник ему. Да почему мы так трудно расстаемся с нашим позорным прошлым? И не этим ли объясняется в какой-то степени падение нашего с вами престижа? Не в том ли, что мы не можем не только окончательно расстаться, но почему-то боимся нашего прошлого? Нельзя этого делать, и эта декларация, которые ждут все, плачущие сегодня крымские татары, и немцы, и турки. А вы знаете, ведь в этих наших списках нет названий других народов, которые несли такую же беду и горесть. Вот они где называются. Это документ от 26 ноября 1948 года. За самовольный выезд, побег из мест обязательного поселения виновные подлежат привлечению к уголовной ответственности и наказанию на 20 лет каторжных работ. За то, что я ушел к матери из села в село, за то, что я по глупости юношеской, полюбив девушку, побежал из села в село и, хватая меня там, на свидание убежал. Мне дают 20 лет каторги. Вот что такое мы осуждаем сейчас. А были сосланы и такие народы. Я хочу назвать имена этих народов, потому что в других документах они почему-то не фигурируют. Я прошу вас прощения, год мой 1 минуту, и я хочу это использовать. За самовольный выезд, побег с мест обязательного поселения выселенцев, чеченцев, карачаевцев, ингушей, балкарцев, калмыков, немцев, турок, крымских татар, крымских болгар, крымских армян, курдов, хемшилов. Все они сегодня будут благодарить нас с вами, будут благодарить Господа Бога, те, которые веруют, что правда есть на земле и есть носители этой правды. Благодарю вас. Подготовится Борис Сергеевич Олейник. Конечно, это вопрос реабилитации, это я не против этого. Ну почему? Давайте подумаем одно. Ведь я преклоняюсь тем русским людям, которые сейчас страдают, которые расстреливают их отцов.
сестр, генералов, я им преклоняюсь в первую очередь. Мы не будем разделять нацию вот так. Если мы были бы дружно, после установления советской власти, дружно были все бы, это бы не было бы здесь бы. Вот так. Потому что не было у нас дружно. Как Ленин умер, и у нас пошло. Все. Ведь почему, когда советская власть устанавливалась, ведь все большевики, большинство они, где мелкие нации искали, чтобы их не уничтожили белые армии. Вы посмотрите, за то, что ингушский народ и чеченский не дал большевиков растерзать белой армии Деникину. И вы посмотрите, 1000 человек они уничтожили, все равно наши чечен, ингуш, ни одного большевика не выдали. Для чего нужно было выселять в 1944 году? Для чего это нужно было? 1944 год, ладно, выселили. Я помню, у меня, я не могу своей сестры, к отцу, к брату пойти от таких 1000. Они у нас что сделали? Я помню, вагоны выгружают, там мертвые были по 100 по человеку. Их кто подходил, расстреливали. Разве мы живем не советской? Ведь Ленин лежит среди красных знамен, вы понимаете? Там доля есть нашего труда, моего чеченского, ингушского. Все это сидящие в этой зале ляжет, и русского. Ну почему тогда в 1953 году, когда мы зверя Бери размочили, и тот человек, если это не было бы Хрущева бы, здесь бы нам не было бы сидеть, и мы в зале, и руководители партии не были вот так. Если Хрущев власть заимел бы, все бы хана было государство. Он поставил бы главорезов, уничтожал бы всех людей бы. Ведь сейчас недавно у нас живые люди нашли, наших чеченцев, ингушей, 700 человек разогнали, говорят, живыми сожгли. Указание, говорит, Бери было. Так где правда? Почему сегодня я должен кланяться, ходить к руководителям, отдай мою землю? Почему это так творится? Это не должно. Зачем мне политический реабилитация? Мне надо, где я родился, отдай мне, отдайте землю, если она принадлежала, любым отдайте. Пусть на этой земле живет любой национал. Мы найдем, мы дружно будем жить. Но когда еще нечестность есть, понимаете, среди некоторых людей, они стараются как-то это обойти, тому угодить. Нет, так не должно быть. Я считаю, еще самое главное, и у меня в этом, еще вы, я обращаюсь лично к Горбачеву даже, есть герои Советского Союза, представители этих наций, тоже нужно, вы понимаете, Николая Кузнецова, это же разведчик, Цурой Абдулла, у меня есть, я вам дам генералы, представляли герои Советского Союза, и если он говорит, что сзади эту Цурой Абдулла, говорит, все говорит, операции Николая Кузнецова говорит, делал. А почему? Его имя даже в книге не было написано. Он еще идет, как Володя идет, он сильным духом. Не, говорит, не решали, говорит, Бери, Сталин. Ну сегодня-то мы Бери, Сталин-то нету. Что стоит указ создать? Даже завтра. Нас же выселяли за 2 часа. За 2 часа выселили. Почему указ не создать? Как она была по границе и что от этого получится? Говорит, земля-то одна. Ну, народ-то, видите, не так это понимает. Когда маленький народ, вот у нас такая маленькая нация, так обидно, потому что земля, она маленькая. На лошади можно за полчаса объехать. Если оттуда, где я родился, мои дома не вернули, да где правда может быть? Я живу в коммунистическом строе, я перестройку поддерживаю. И мы, чечены, ингуши, эту перестройку мы поддерживаем. Я видал, как люди молятся, это что перестройка Горбачева пошла. Так пусть и наш вопрос решит. Надо, я считаю, что пересмотреть надо конкретные меры, поручить Совет Министров принять постановление, определяющее восстановление имущественных, территориальных и других прав репрессированных народов. Спасибо вам за внимание. Спасибо большое. Уважаемый председатель, уважаемые члены Верховного Совета, я всецело поддерживаю предложение Михаила Сергеевича о принятии декларации. Сегодня для нас, репрессированного народа, светлый день действительно.
Представьте себе чувство народного депутата СССР, который родился в изгнании и ставшего спецпереселенцем, как только появился на свет. Был помилован в 1957 году. Заметьте, помилован, а не реабилитирован. Какие чувства могут испытывать народы, которым любой день могли сказать: вас пожалели и помиловали, а вы тут еще смеете о чем-то выступать? А ведь в недавнее время так и пытались говорить. Поэтому я благодарен Верховному Совету за наш праздник. Я понимаю чувства Давида Кугультинова, Мусы Дарсигова. Они все это испытали, но это испытание легло и на меня. В моем паспорте навсегда осталась запись, что я родился в Средней Азии. Я благодарен тем народам, которые дали мне жизнь, помогли моим родителям воспитать и сделать человеком. Я хочу сказать о тех чудовищных обвинениях и лжи, использованных для очернения народов и репрессировать их. Сейчас уже документально установлено, что за весь период Отечественной войны на территории Чечен-Ингушетии было сброшено всего 74 десанта, тогда как обвинение было в массовом бандитизме и массовом переходе в сторону фашизма, хотя Чечен-Ингушетия не была оккупирована. Я хочу сказать, что в Бресте, защищая рубежи нашей Родины, погибло более 200 чеченцев и ингушей. Герой нашего народа, пулеметчик 19-летний Ханпаша Нурадилов, уничтожил 920 фашистов, погиб при защите Сталинграда. Сформированный в Чечен-Ингушетии кавалерийский полк дошел от Терека до Эльбы. И вот представьте себе чувство командира полка, полковника Висаитова, который после победы должен был ехать не к себе на родину, в Чечен-Ингушетию, а в Казахстан к выселенной семье. Думаю, что вам всем сегодня будет понятны наши чувства, чувства детей старшего поколения, испытавших и продолжающих испытывать на себе то вопиющее беззаконие, совершенное 23 февраля 1974 года, а указ о выселении вышел 7 марта 1944 года. В 1946 году указ был утвержден на Верховном Совете СССР. Высказывая свое глубокое удовлетворение политической реабилитации репрессированных народов, мне хотелось бы просить народных депутатов в поддержке при решении ряда вопросов правового, экономического и территориального характера, без чего эта реабилитация не будет достаточно полной. Предложение следующее, товарищи. В указе Президиума Верховного Совета СССР о восстановлении ЧССР от 9 января 1957 года сказано, считать утратившим силу указ ПВС от 7 марта 1944 года о ликвидации Чечен-Ингушской ССР. Мы считаем, что это оскорбительная формулировка и предлагаю отменить все указы Президиума Верховного Совета СССР в отношении всех репрессированных народов, как антиконституционные, антисоциалистические. Полная отмена указов важна для того, чтобы начинать серьезно рассматривать проблему восстановления границ, скажу на примере Чечен-Ингушетии. В частности, возвращение пригородного района, включенного в состав Северной Осетии. Это тяжелый вопрос, но он должен быть решен, так как является предметом постоянных стычек братских народов, тысячелетия живших в дружбе. В приведенном указе сказано о разрешении чеченцам и ингушам возвращаться на прежнее место жительства, но не отменено предыдущее решение. Указ от 6 июля 1956 года о невозвращении имущества, конфискованного при выселении, конечно, сейчас трудно определить, но оно конфисковано, потому как в акте беззакония слова «конфисковать» вообще нет. Очень много примеров, когда жилые дома ингушей и чеченцев, проживающих в Дагестане, Северной Осетии, есть примеры и в самой Чечен-Ингушетии, стоят незаселенные, свободные, без ухода хозяина разваливаются. Но даже эти развалины по закону, их законные хозяева получить не могут. В указе не осталось без внимания чеченцы и ингуши, проживающие... В указе не остались без внимания чеченцы и ингуши, проживавшие в прилегающих районах, то есть в Дагестане и Северной Осетии. Указ о восстановлении обошел этот вопрос молчанием. Это создало основу для продолжения издевательства над чувством замученных, загнанных, постоянными переездами войн, поисках правды, справедливости на этой земле и нормального расселения на исторической территории. Евгений Максимович, я вас очень убедительно прошу, потому что я очень редко выступаю, даже не выступаю, поэтому закончить него. Нет, я понимаю, что это очень и чувство проявляется, и все вам сочувствуют и так далее. Но когда поднимаются вопросы
территориальный сейчас. Я боюсь, что будут другие выступления, где будет, понимаете, давайте говорить о декларации. Давайте ее примем, потом приступим к конкретным мерам по осуществлению. Я одобряю настоящую декларацию, но я просил бы вас Пожалуйста. дать мне закончить. Пожалуйста. Принято, вот Фаргеев сказал, что принято постановление не прописывать ингушей. То же самое творилось и в Навалахском районе, бывшем Ауховском Дагестане. Это происходит поныне в стране, чья конституция запрещает дискриминацию по национальным, расовым, религиозным признакам. И это, как известно, преследуется законом. Мы просим товарища Рыжкова Николая Ивановича отменить это постановление на заседании Совмина. Ждем мы такого же решения и от народного депутата Мирзабекова, председателя Совмина Дагестанской ССР в отношении чеченцев-акинцев. Думаю, что было бы справедливо и правильно, если бы правительство автономной республики восстановило бы Ауховский район, что явилось бы истинным шагом дружбы и к братству. У нас на Кавказе говорят, помочь ослабшему в пути достоинства. Пройти мимо, делая вид, что не видишь, низость. Было время, нам было всем тяжело. Сегодня не очень много и нужно сделать, чтобы быстрее зажили наши раны. Посмотрите вокруг, и вы все это увидите. Не возвращены на свои исторические места крымские татары, турки, месхетинцы, немцы по Волжье. В теории марксизма-ленинизма сказано, что нация, национальность – это общность людей, имеющих общую территорию и язык. Значит ли это, что эти народы, разбросанные по группам в стране, не национальны? Их нужно возвратить так же, как и выселяли. Вопрос о стаже работы, его непрерывность, назначение пенсии. Скажите, в чем виноваты люди, которые согнали из своих земель работ и выброшены в Казахстан, Среднюю Азию, Сибирь? Как им учитывать непрерывность стажа? Уважаемые депутаты, я обращаюсь к вашей мудрости. Вдумайтесь над проблемой репрессированных народов, не оттолкните ее, постарайтесь вникнуть в ее суть. Я надеюсь на ваше мудрое и справедливое решение. Ведь многие из вас видели эти репрессии, почувствовали ее тяжесть. И поэтому я обращаюсь к вам проголосовать два предложения. Отменить все указы Президиума Верховного Совета СССР и Союзных Республик по репрессиям народов как антиконституционные, антисоциалистические, как акты вандализма в отношении невинных народов. Поручить Президиуму Верховного Совета создать комиссию по правовой, экономической, территориальной реабилитации репрессированных народов для подготовки соответствующего постановления. Спасибо. Ставьте, кто за, прошу голосовать. Кто за? Текст поправки. Кто против? Кто воздержался?